Я прочитаю вам сказку «У лукоморья дуб зеленый» из поэмы «Руслан и Людмила». У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе то. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невидимых зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных из вод чередой выходят ясных, и с ними дядька Черномор. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна